Также ремонт рулевой колонки Toyota Land Cruiser 200. Был стук при езде, также при дергании руля. Дальше у нас Toyota Avensis. Одна электрическая, вторая гидравлическая. На втором будем делать ремонт рулевой колонки, на первом будем делать ремонт электросети руля. Также Toyota Sienna 2023 год. Есть шум при вращении руля. Рейка электронная, будем снимать, смотреть состояние рейки. Вот мы и добрались до электросушителя, сняли, будем реставрировать. Также сняли рулевую рейку на Toyota Sienna. Видим уже порван пыльник. Рейка электронная. У кого проблемы с рулевой системой, смело обращайтесь к нам. Город Астана.